Бачити вас усіх, учнів і старших, і молодших. У нас тут від 5 до 9 класу сьогодні на зустрічі присутні. Люди, яким не бачу рідне слово, література і мистецтво. А також учителі нашої школи, усіх раді вітати, хоча такий морозяний. Відданий справжній зимовий день, але е, е, ви тут, аби послухати про людину, яку вже більше ста років називають по правді генієм українського народу, Тараса Шевченка, чиє 200-річчя ми будемо відзначати у березні цього року. Але це головні урочистості. Насправді, все, що пов'язане з Тарасом Шевченком, воно червоною ниткою через наше життя, через нашу діяльність, воно проходить. І сьогодні у нас присутні у гостях люди, шановані у місті, і за його межами. Це голова міського середовища. Микола Володимирович Крамаренко. Кореспондент газети Червоний герник». Тут є люди, які його знають, так же ж? 9 клас, да. з ким ми разом їздили на акції у зеленому, рідне Криворіжжя і не один раз. І Сергій Васильович Чанів, людина, про проєктного. Розповість вам, тому що е, це такі речі, які повинні знати ми всі, тому що ми всі українці, ми криволіжці, ми любимо землю, на якій ми живемо, на якій ми народилися. Але е, ім'я Тараса Шевченка це те, що нас пов'язує у всіх, правильно? І е, є такі деталі, про які е, навіть не в усіх підручниках пишуть зараз, а от Сергій Васильович їх. Я хотіла б спочатку все-таки привітати, щоб наші діти привітали вас, Сергію Васильовичу і Миколу Володимировичу. Будь ласка, ці квіти від нас. На знак нашої поваги, вдячні, що ви до нас прийшли. Ми вас раді вітати, бачите, у себе завжди, від тільки сьогодні. І вам слово, Микола Володимирович. Дорогі друзі, начні і Викладачів на відкриття Шевченкіани у Кривому Розі. Вона почнеться 12 лютого в нашому національному університеті о 13-й годині. Якщо ви читали червоний гідник, домашні інші наші видання, то е, така у нас угода з Миколою Івановичем, студніком, переконуючи обов'язки ректором, що ми саме в цей день розпочнемо і розпочнемо. І прикольну, що з'їла, що поряд буде з входом перед дверима вокзалу, головну акту університету, буде виставка книжок, в тому числі українських в тому числі Шевченківський. Це Анна Миколаєва ви будете вчитися, і знаєте, яка це теж знаменита людина. Крім ну, того, буде. буде. сказано вам, спроба, спроба донести, что Чепченко в сучасной А это такой вид просвета, Ще краще ставлення буде. Дивіться, таке видання ну, красиве, да? який він був такого року, 18-го року, який такий, такий, такий сьогодні. Тобто, ну, це прикрасить. От Я е, тому не вручаю, всі задоволені. дякую. Дякую. Сирію, багато так говорив, так воно буде, але я так у нас приймаю. и на всем мы В ближайшем будущем все мы с вами будем отмечать за знаменательную дату 200 летия со дня рождения Евгения Украинского народа Тараса Григорьевича Шевченко. Я бы хотел отметить то, что о его жизни и творчестве написано богатейшее количество книг, Я внутренне уверен в том, что и последующие поколения тоже будут заниматься этими же исследованиями, но с моей точки зрения, посмотрим на технологию нашего знаменитого гения и пророка еще глубже, нежели это сделал я. Значит, ну, с моей точки зрения, семья на Украине всегда была на того, что здесь закладываются какие-то важные ценности, любовь, взаимоуважение, понимание друг друга. В общем-то, это такое объемное понятие, которое существует как во времени, так и в пространстве. Прежде чем приступить к написанию этой книги, я занимался исследованием истории Кривого Рога и случайно в старых церковных метрических книгах обнаружил первые вкрапления нащадков потомков Тараса Григорьевича Шевченко. Мне показалось, что эта ниша в э, литературоведческих материалах не исследована э, современными авторами. И я приступил к сбору материалов. Э, что характерно, на сбор материала у меня ушло приблизительно 4 года, и ровно через 4 года э, книга была издана. Значит, первоначальное э, издание книги э, состоялось в Киеве э, в 2008 году. Книга вышла по заказу Государственного комитета по телевидению и радиовещанию Украины. Есть отдельная госпрограмма Украинская книга. То есть она вышла на украинском языке, тиражом 10 тысяч экземпляров. Кстати говоря, после выхода книги она была распределена по всем гуманитарным и техническим лицеям Украины. И в нашем городе есть 9 экземпляров этой книги. Ровно через год Криворожское издательство СТПРС выпустило русскоязычную версию моей книги. Ну, то есть та же самая работа, представлена на русском языке. Ну, я думаю, что на уроках литературы преподаватели вам в достаточно обширной форме вам представили сведения биографического характера, творчества, так сказать, все его духовное наследие. И в этой связи мне бы хотелось остановиться именно на том отдельном эпизоде, касающемся его родословной, который, ну, мягко говоря, читателям неизвестен. Значит, о чем идет речь в данном случае? В данном случае идет речь о том, что ран прадед Тараса Григорьевича Шевченко Андрей Товстик являлся третьей фигурой э, в казачьем войске. То есть он являлся кошевым, или его иногда называли войсковым писарем. Э, впервые это открытие сделал известный украинский э, академик Дмитрий Яворницкий. Э, э, в 1937 году э, значит, он располагал конкретными документами, подтверждающими, так сказать, родословную Тараса Григорьевича Шевченко. Но он побоялся э, эти сведения обнародовать, э, потому что это стремительно приближалось время сталинских репрессий. Как вы все знаете, рухнул э, музей казацкой славы э, в Днепропетровске. И он не решился обнародовать это сведение. Но устные свидетельства он передал путешествующему э, писателю э, Дмитрию Красицкому. Вот состоялась встреча Дмитрия Красицкого и э, Евровицкого. И вот что характерно, что меня удивляет, Дмитрий Красицкий, он является э, потомком Тараса Григорьевича Шевченко по э, сестре Екатерине. То есть он его нащал. И Красицкий всю жизнь хранил эту тайну. И не осмелился об этом рассказать, сказать, нации. Вот. Э, незадолго до, до смерти, по-моему, за два года до смерти, он написал статью Давиде, представил ее в один из наших журналов. Но и журнал не опубликовал эту статью. Она увидела свет только спустя два года после того, как умер Красинский. Мне кажется, что эта история очень и очень интересная, и я бы хотел, так сказать, для ва на ваше внимание представить отдельную главу, касающуюся именно рода Андрея Семеновича Толстика, которая будет включена в мою новую книгу. Я надеюсь, что в этом году она выйдет. Она называется Откуда есть пошла земля Гриворожская. И там есть отдельная глава, глава посвященная прадеду Тараса Григорьевича Шевченко. Значит, в процессе беседы я постараюсь вам объяснить, почему именно Толстик, а не Шевченко. Андрей Семенович Толстик родился в 1722 году. Наряду со своими современниками Ашировым Романом Григорием Лантухом и войсковым судьем Павлом Головатов, верчайшая фигура Запорожской сечи. На его долю выпали и жизненные потрясения, то есть раннее сиротство, и стремительный карьерный взрослый, рост, во время пребывания на Сечи, и его генетическая связь с нашим знаменитым гением и пророком Тарасом Шевченко. Значит, воссоздать полную биографию Андрея Толстика невозможно. Слишком скудные данные о нем остались как письменные, так и устные. Некоторые штрихи к портрету Андрея Толстика можно обнаружить в архивных материалах Коша Новой Запорожской Сечи. Используя вот эти, как бы сказать, поверхностные сведения, я попытался воссоздать картину жизни Андрея Толстого. Значит, что известно на сегодняшний день? Его родители родом из местечка Лохвица, Полтавского полка, ну, то есть северные регионы теперешней Украины. Подтверждением тому надел земли, земли в местечке Лохвица, доставшейся Андрею по наследству. Настоящая фамилия Терентенг. Вот что пишет об Андрее Толстике, двух промучатых племянник Тараса Григорьевича Шевченко по брату Иосифу Александр Медоменко. Родной прародит поэта Андрей, круглый сирота, прород которого ничего неизвестно, ну, кроме места рождения, как я уже сказал, еще маленьким ребенком был завезен в Запорожскую сечь. Он имел определенные способности и попал в кошевую школу. Следует отметить, что школа в то время была на достаточно высоком уровне. В ней готовили чиновников для дипломатической работы. Украинские казаки убегали от помещиков сечь и поэтому не разглашали своих фамилий и записывались под вымышленными именами. Вот и безродного Андрея записали на сечи из-за его крепкой стати Толстика. Служил Андрей на славу сечи честно и самоотверженно. Умел уладить дела и с польским правительством, и с турецким халифом, из Крымским ханов. Но когда наступили тяжелые времена, стал на защиту казачества, выступая против интересов Российской империи. Как утверждает известный историк Новой Запорожской Сечи, Волон Скальковский, защищая земельные владения Новой Сечи от российских слободских полков, Андрей Тостык попадает под арест и спасается бегством. Кстати, в его жизни было два ареста, точно так же, как и в жизни Тараса Григорьевича Шевченко. Вот такая, вот такая деталь, на Сечи Андрей Товский прошел все карьерные этапы, необходимые для того, чтобы получить должность воскового писаря. Обучение в кошевой школе, службу канцеляристом при войсковой канцелярии, участие в составе комиссии со стороны запорожского казачества, пребывание на писарской должности при поланках и войсковых перевозах. В частности, он был писарем казахского перевоза. До 1769 года избран кошевым писарем Запорожской Сечи. Имел ранг полкового старшины. Как я вам уже сказал, это третья фигура э, Запорожской элиты. То есть кошевой атаман, войсковой судья и третью э, строчку занимал войсковой писар. Как ни странно, но в истории Запорожских казаков академик Иваромицкий не оставил потомкам ни одной строчки касающийся колоритной фигуры войска низового запорожского писаря Андрея Толстика. Не оставил никаких ссылок на архивные материалы, в которых рассматривалась деятельность третьей фигуры войска.